В эфире программа «Подворье». Здравствуйте! Ну вот и наступила, друзья, курточная пора, когда природа повернулась от лета к осени. И начался сбор первых урожаев. А все это началось с 19 августа, когда мы отмечали яблочный спас. Именно в это время начинался на Руси сбор урожаев. И у нас в Якутии, между прочим, тоже начался сбор первых урожаев. А каких именно, это вы просто будете удивлены. У нас, оказывается, в Якутии очень много людей, которые любят, сажают и даже собирают урожаи яблок. Представляете, яблони у нас в Якутии, здесь, в Якутске. И сегодня мы в гостях у садовода-любителя, у нашей героини сегодняшней нашей программы, у Анны Петровны Байшевой. Анна Петровна, здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, вот они наши яблоки, и вот они яблоньки. Они сидят в грядках. Вот так хорошо видно. Вообще на каждой ветке завязалось в этом году очень много яблок. Ух ты! Яблоня — это у меня сорт уральское наливное. Угу. Посадила я его 7 лет назад. В прошлом году, получается, на 6-й год, она дала первый урожай. Было 14 штук яблочек. Яблочки не крупные, где-то 40-60 грамм, но очень сладкие, желтого цвета. Они немного поздние. Созревание идет в сентябре. Я в прошлом году собирала их в сентябре. В этом году... Вот невероятно, они такие прямо настоящие, да. вот миниатюрные яблочки, вот настоящие, они вот зеленые яблочки. Они именно такого цвета остаются? Желтые. Они вот желтые, да, уральское наливное, они желтые. Они кисленькие, сладкие, Сладкие, как на вкус. очень сладкие, да, ароматные такие. Вот видите, какие они. Здорово. Они будут покрупнее еще и желтого цвета. Очень много завязалось, вот на каждой ветке ломятся. Мне вот пришлось подвязать с подручными вот, и проволокой, и вот всякими специальными Здорово. подвязками. Анна Петровна, подскажите, а где вы брали семена? Это не семена, я купила 7 лет назад. У нас здесь поставляет постоянно каждый год, уже много лет, с Алтайского края, Павел его зовут, с Горно-Алтайска. Вот он привез яблоки 7 лет назад, первые вот мои. Я купила у него 3 штуки, 2 подмерзли, я не помню те сорта, какие были. Но вот это уральское наливное, оно выжило. Оно уже было посажено в сланцевой форме, получается, ветки почти над землей лежат. И я их первых 3 года пришпиливала большими такими рогатками к земле, пригибала вот так, и полностью снег их, как говорится, укрывал. Кстати, пока мы не ушли, не убежали от этой вот темы ухода за нашими саженцами, еще раз вот расскажите, пожалуйста, вы их посадили в грядку? То есть они у вас не в теплице сидели? Деревца нет, деревца мои все сразу я сажу в землю. Земля должна быть очень плодородная. Вообще любые саженцы, что яблоня, что вишня, что крыжовник, все, что конечно, вот, облепиха, конечно. все, что у меня растет, оно все очень любит перегной, рыхлую почву, песок, чернозем. Удобрять нужно каждый год. А скажите, пожалуйста, вот такой момент. Многие у нас дачники жалуются на то, что вот мы не знаем, какая почва у меня, допустим, на участке. Как понять, соленая эта почва или, может быть, другой состав? Вот вы знаете, какая у вас почва здесь? Примерно, да. У меня здесь очень сильно зашелоченная почва, потому что низина, подземные воды очень близко, и весной после таяния снега проступает прямо белый налет. То есть, смотрите, вот если на будущее захотят наши телезрители выращивать вот такой замечательный продукт, вернее, плодовое дерево, вот если захотят выращивать яблоки, вот что бы вы посоветовали? Что нужно в первую очередь обратить внимание на состав почвы? Каков состав почвы? И уже от этого уже как бы определяется будущая стратегия развития, роста вот этого растения, да? Будущих урожаев, чем поливать, чем кормить. Да. Дело в том, что любую почву можно облагородить. Любую плохую почву внести доломитовую муку. Если это называется вот щелочная, она может быть кислая почва, да, ее можно расщелачивать. Для этого есть доломитовая мука. Очень много есть способов, удобрений, которые можно
обогатить, улучшить состав почвы. Скажите, а вот доломитовая мука, вот смотрите, мы потом покажем вот эту всю грядочку. Сколько примерно вы берете доломитовой муки? И я знаю, что она действует несколько лет, 5 лет или 7 лет. Да. Это очень такой хороший, в общем-то, способ раскислить почву. Так Да, ведь? да. Но я на глаз, я вот как бы не... Ну там не килограмм, вижу. может быть, вы стоите, сеете эту муку или Знаете, как? вот покупаю вот там килограмм где-то, да, Мгм. и рассыпаю по огороду, особенно вот у меня картофельное поле очень сильно Мгм. намокает, да, Мгм. весной. И каждый год подсыпаю немножко под деревья, потому что знаю, что почва у меня здесь плохая, действительно, она слишком много вытягивает влаги. Видите, заметили, да, у меня грядки все высокие. Мгм. Получается, как бы грядки, да, все, что у меня растет, Примерно, да. Это сантиметров насколько у вас? 20. Сантиметров 20, Да, что у действительно. меня смородина, что у меня Мгм. там вот, клубника растет. У меня все крыжовник, вот облепиха. Все это у меня растет, видите, все на повышенных грядках, потому что у меня, еще раз говорю, именно на моем участке очень близко подземные воды. Страдают деревья. У них корневая система уходит на 2 метра в глубину, достает до воды, и сразу начинается уже угнетение растения, начинает листья желтеть. То есть получается так, если вода, то это тоже, в общем-то, плохо. Это очень То есть плохо. растение уже не получает из земли тех Достает до воды, микроэлементов и так далее. все начинает И они да, заболевать. и вода все смывает, по Да, сути, по неволе, получается. вот я подняла выше, я очень боялась, что у меня эти деревья вымерзнут, но вот 7 лет подмерзания не было. То есть вот такой вот способ очень хороший вы посоветуете нашим садоводам, у которых действительно такая же проблема, как и у вас. На высоте. Да, немножко на высоту Да, поднять. Да, до полуметра. Вот, например, горно-алтайская. Видите, оно какое плотненькое, тверденькое, его уже трудно пригнуть, оно уже почти непригибаемое. Это тоже Ему 4 яблонька? года, это тоже яблоня. То есть это другой сорт? Это горно-алтайское, Мгм. красные будут яблочки. В этом году оно зацвело. Оно было опылителем моему уральскому наливному. Опылителем оно цвело, но, к сожалению, соцветие опыляли опали. это как раз-таки не вы сами, а именно вот... Опылитель должен быть обязательно яблони быть какой-то, да, даже Ага. может быть дичка. Дичка у меня растет отсюда где-то, наверное, То есть метров 5. это осы, там кто-то там шмели, да? Помимо этого обязательно нужны быть, в смысле осы опылять, пыльцу взяли здесь, пыльцу принесли сюда, опылили яблочки. Так. Получается так, да, но Мгм. обязательно дереву нужен опылитель. Оно одно расти не может, ему нужна пара. Вот это у меня рядышком стояло, цвело, но вот в этом году у меня Значит, все на опали. следующий год мы к вам приедем, попробуем Ждать буду красные обязательно, яблочки. да. Рядом стоит еще одно уральское наливное, и Мгм. дальше стоит еще одно горно-алтайское. У меня здесь 4 яблони. Горно-Алтайское это Вот где? оно большое. Тут, правда, у меня, видите, детский сад Мгм. получился. А вот здесь получается, вот это Акация, вот, это просто да, акация. акация у меня Она дружит, она, смотрите, как у вас хорошо Да дело в том, что растет. она самосейка выросла сама, вот мне надо ее выкорчевать отсюда. То есть ей там, где понравилось, она там, где уселась, Да, так и выросла. да. Но значит, она очень хорошо дружит с яблонями. Это вот очень интересный такой кустарник, называется мерикария лисохвостная. Очень красиво цветет, как сирень, Мгм. очень долго, вот буквально июнь, пол июля даже цветет розовыми цветами. Вот она немножко подмерзает, я пригибаю, вот так беру и веточки, каждую веточку вот так пригибаю. А вот, Так, кстати, извне. по поводу пригибания. Кроме пригибания, вот что вы делаете со своими яблонями для того, чтобы сохранить урожай? Не то, что урожай, а вообще сохранить само деревце. Первых Вы 3 чем-то года- накрываете? Первых 3 года вот эти тонкие веточки я все пригибала шпильками. Сейчас у меня, видите, какие толстые уже одревесневевшие стебли. Мгм. Они То уже есть не ствол уже пригибаются. такой Ствол, да, он не крепенький, пригибается. хотя они смотрятся достаточно такие вот упругие, Но такие они до низу уже не тоненькие. доходят у меня. Они у меня уже вот буквально 2-й год, в прошлом году, я основной ствол, то есть лутросилом утеплила, обмотала. И сверху, как смогла, вот так чуть-чуть накидала этих там досок, там палок, да, всяких. И все, так у меня снег сверху накрыл, так они под зиму у меня ушли. Но она будет еще выше, она должна быть 2-3-метровым деревом. Это яблоня моя, не только это, и остальные. Поэтому чем толще ствол, тем уже и безопасны будут наши якутские морозы. А скажите, пожалуйста, а вот можно это деревце потом пересадить уже в землю? Ну, вот просто, ну, скажем так, в грунт совсем. Не в грядке, а они же разрастутся, им будет тесновато здесь. Как думаете? Нет, я думаю, тут слишком им тесновато это не будет. У них корни пойдут под камни. В принципе, здесь ему неплохо, этому дереву.
Просто они, что у меня близко стоят, А скажите, посаженные. когда совсем будет взрослым? То есть вы когда брали в прошлом году, Нет, вот, 7 лет назад. 7 лет назад, Этому дереву 7 лет. 7 лет. Мгм. А вот через 7 лет каким оно станет? Ему 7 лет. Нет, ну а еще через 7 лет? Ну оно где-то будет 2-3-метровое. 2-3, ну и смотрите, и ствол будет, и ветки будут достаточно такие толстый крупненькие. ствол, да. Ну, надеюсь, что у меня вот большое, огромное дерево, и не только оно, вот у меня 4 дерева будет. Надеюсь, что будет очень много плодов, будет очень много яблок. Анна Петровна, а чем вы подкармливаете свои деревца? Ну вот вы посадили совсем маленькие саженцы, ну для начала, вот, ну любители, допустим, захотят взять тоже саженцы, посадить у себя на грядке, как и вы. А чем можно, узнают, какая почва, в общем-то, у них на грядке имеется, а чем подкармливать потом? Каждый год по весне немножко я добавляю мочевину, совсем маленько, это для зеленой массы. Мгм. Перегной осенью обязательно вношу, как в виде мульчи, Мгм. но перегной как бы тоже весной начинает свою работу, это же азот. И летом раза два всеми удобрениями, какие есть в магазине, которые для плодовых и ягодных культур. Мгм. Любые, не буду говорить какие именно, потому что их очень много, большое количество. Вот Что отсюда куплю, видно. Да, и Ага, все что зависит, куплю, видимо, от да. того, каков состав почвы Вот все-таки, да? отсюда Вот было. от этого нужно ну, отталкиваться. думаю, да. Состав почвы очень много перегноя у меня здесь, плодородная земля, листовой перегной. А то есть, вот смотрите, не было такого, вот когда вы только высаживали яблони, ой, дай-ка я наобум, ну, что пойдет, то пойдет. Нет, Или нет, вы нет. уже подошли Нет, очень-очень, конечно. так сказать, подготовленной, Да. очень много информации. А где вы ее черпаете, кстати? Вот у меня мама, Вера Николаевна. Очень приятно, Вера Николаевна, Она у здравствуйте. меня с Крыма, сама родом из Крыма. Она там... А мне напомнил это крымские Мгм. яблоки, кстати. У нас же Да. продают в магазинах, Вот. только они покрупнее Мама, немножечко. подойди сюда, пожалуйста. Вот мама мне постоянно говорила, сади яблони. Вот ты уже будешь, как говорится, старенькая, будут твои внуки тебя вспоминать. Яблони очень долго растут. Мгм. Они очень урожайные. Я все не верила, что у нас вот такие крупные яблочки могут расти в Якутии. Вот я посадила благодаря своей маме. Вот мне мама, как говорится, дала толчок, да, в одну. Понятно. Мгм. Ваш тяни толкай. Да. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, вот вы, может быть, добавите что-то вот об этих сортах? И вообще вот для нас, все-таки у нас довольно-таки короткое лето и очень сложные такие климатические условия. Ну вот что у нас может расти, какие сорта вот лучше всего приживаться? При любом желании человека, если он хочет что-то вырастить, у него обязательно получится. И можно любые сорта выращивать. У нас вот абрикосы были вот 2 года, цвели хорошо, а не было замены им, и они у нас погибли. Не замерзли, а погибли. Были у нас сливы. Нет, вишня была, да? Вишня тоже не было пары. Она тоже красивая, цвела. А вот пару мы не нашли ей, а тоже мы ее убрали. То есть пара это имеется в виду вот Обязательно должна быть пара. Вот, потому что они друг друга опыляют. Вот. Если будет одно только дерево, оно не будет такой давать урожай. Если пчел тем более не будет, в основном пчелы тоже опыляют. Вот, поэтому вот и такое получается урожай. А скажите, пожалуйста, вот когда они были совсем маленькими, вот эти вот Мгм. саженцы, но сейчас уже, в общем-то, деревья Да-да. вполне себе, да, взрослые, вы их накрывали чем-то, вот, ну, Да, мы пленочкой? Да, мы укрывали их пленкой, и лутросилом укрывали. Потом вот снег. Сколько снега вот падало, укрывали еще, присыпали снегом. Скажите, немножко. вот 7 лет вот этим деревцам, а плоды пошли только вот второй год, получается, Только да? второй. В прошлом году было 20 или 18, что ли. А вот в этом году уже вот больше. Следующий год будут вот эти все веточки. Все, видите, даже вон на полу кругом лежат. Уже будет больше и больше урожай. Хорошо. Скажите, а вот что вы думаете о том, вообще бытует мнение, что вообще яблоки, ну, обладают молодильным эффектом. Вот говорят же,
молодильные яблочки. Это правда, как вы думаете? Конечно, во-первых, это витамины, ну, это и радость того, что у тебя вот на даче вот такое вот растет. Это очень приятно. Ну и у яблока, это как раз яблоки, они обладают, ну, имеется в виду вот та влага, которая содержится в плоде, в яблоке, регенерирующими свойствами. Так ведь? Да, Мгм. А вы, по-моему, на себе это и испытали уже. да, испытала. Здорово. Мы все детство у нас в Крыму. Яблоки всяких сортов, Мгм. всевозможные. Мы там, конечно, детство выросло на яблоках там. Мгм. Ну и, кстати, в наших магазинах, как здорово, что Крым вот нам поставляет сейчас в Якутск очень М. много своей продукции, в том числе очень Да. вкусные такие красненькие Да, яблочки. крымские яблоки сейчас не такие. Раньше, вот после военных лет, были сорта старинные. Вот они были вкусные, они были с запахом. Если в доме 2-3 яблока будет на тарелке лежать, весь дом будет пахнуть яблоками. А вот сейчас, которые растут, это уже привозят с других стран растения и выращивают в Крыму. Уже вкус не тот, аромат не тот, и уже качество яблок не то. А вот старые наши сорта были очень вкусные, они долголёжкие были, до весны лежали, не портились. Поэтому вот сейчас в Крыму их почти нет, этих А сортов. вот смотрите, ну, наверное, если их нет, то получается вот у нас для якутян все-таки вполне ведь возможно выращивать свои якутские яблоки. Ну, Могут, раз так вот. да. Вот если у нас получилось, то каждый может вот так вот вырастить. Любой человек может, Ну, лишь это бы, невероятно. Такой сад у вас прям замечательный. лишь бы было желание. Все-таки крымчанка, да? А Мгм. как хранить яблоки лучше всего? Мы, например, яблоко, вот брали его вот с куста Мгм, и осторожно срывали. мгм, И заворачивали каждое яблоко, заворачивали в салфетки. И мгм. они лежат до весны, не портятся. Когда яблоко снимаешь, его пальцами нельзя давить. Как только придавишь, там появится ямка, и оно уже будет портиться. А скажите, а это правда, что вот если, допустим, червивое яблоко попалось, что это не нужно этого пугаться? Ну, допустим, люди купили Нет, вот это не, на рынке. нет, это не страшно. То есть это как раз говорит, может быть, о том, что оно экологически. Оно чисто экологическое. А знаете, почему в нем червь? Потому что когда дерево надо обрабатывать, надо ствол дерева белить. Вот. Вот. Если побелку производишь и его обрабатываешь всякими лекарствами, тогда черви никогда не появятся. А скажите, вот как, кстати, по поводу побелки, вы уже выбеливаете стволы яблонь? Пока нет еще, но вот в этом Это году... известка или чем Да, нужно? весной вот листвы не будет, весной мы... Основной корень, в основном стебель вот. То есть гашеной известью, да, видимо? Да, не все веточки, а только основные. Мгм. И тогда это действительно помогает. А вот еще, кстати, о вредителях. Какая борьба должна производиться? Или, может быть, какие-то меры такие предупредительные, превентивные для того, чтобы сохранить дерево, сохранить урожай? Но это вот опрыскивание всевозможных магазинах продают. И вот этим вот покупать и вот обрабатывать. А народными средствами, там уксусом, Народными, допустим? я не знаю, как говорится, раньше этих не было лекарств. Мы как-то, у нас не заболевали деревья, как-то чем-то Ну, а лечили. ваши родители чем Я лечили? не помню, не вникала. То есть вы верите в химию Да. сейчас? Так, понятно. Теперь, как хранить урожай от вредителей? А зайцы докучают? Как? Зайцы. Нет, здесь их нету, Зайцев у вас Нет, не водится. не это здорово. появляются. А другие грызуны какие-нибудь, которые нравятся? Ну, белочки, может быть. Белочки у нас вот живут уже больше 20 лет. Очень. Это семечки во дворе посажены. Это все белочки нам насадили. Мы их зимой привозим, им семечки даем. Они их едят и прячут в землю. А потом весной вот всходят весь двор в семечках. Здорово.
Понятно. Но они какие же тогда вредители-то? Они не вредители. Они не нет, они нам помощники, они они нам вам никак- украшают да. участок. никакого вреда нам не дали. Северные, вот чем они будут отличаться, допустим, от краснодарских по вкусу? А вот говорят, что северные яблоки намного и ягода, она более-менее витаминов в ней больше, она полезнее, чем даже вот тех районов, тех Которые из южных районов, Да. откуда нам везут, да, Да. И продают по Да, баснословной да, цене да, порою, когда закрывается дорога, да. река закрывается. Скажите, вот в чем причина такая? Ну, или, может быть, вы так уверены в том, что за короткое лето у нас яблоки вырастают гораздо богатые витаминами, нежели чем их собратья, допустим, из Краснодара? Ну, мне кажется, природа здесь соответствует. Здесь чистый воздух, чистое загрязнений никаких нет. Промышленных, Да, химических. поэтому оно все впитывает в себя, это свежее, и поэтому вот. А может быть еще, что вот как раз короткое лето, оно и подстегивает растению Да, как можно это, быстрее да, это, напитаться из это земли. природой дает свое, чтобы быстро успело, созрело. У нас в Крыму, например, мы 2 раза урожай берем. Там мы в марте месяце садим картошку, уже к 1 мая она у нас уже готовая, вырастает. Мы ее выкапываем, и второй урожай садим капусту. Капусту уже в сентябре, в октябре выкапываем, Ну да, собираем. там-то теплее, конечно. Мгм. И каков период? Вот мы посадили яблоньки, а каков период созревания, там, цветения? Цветение в мае месяце цветет она, весь май. Вот. А созревает уже вот где-то в половине сентября. Яблочному спасу. Половина да? сентября. Если не начинается. будет заморозки, то можно до конца. Если нет, значит, надо раньше снять и в ящичек положить, и это в темное место. А боится вот морозов, ну если вот, допустим, заморозки, то есть вот нужно убирать эти яблоки до заморозков, так? Да. Если будут заморозки не сильные, придется хотя бы этим пленкой пока укрыть ее, закрыть. Укутать, да, укутать. чтобы было тепло Да, растению. да, чтобы хотя бы какой-то 1-2 дня спасти ее. Мгм, мгм. Так, ну и вот урожайность по годам. В прошлом году вы собрали, вы сказали, давайте напомним еще раз. В прошлом году вот было яблонькам вашим 6 лет, вы собрали первый урожай. И Да, сколько это ну было? вот 15 или 18 или 20, мы так-то не... Это килограммы? 14 штук. было. 14 я уже не помню, конечно. 14 штук. А в этом году это уже килограммами. Да, здесь уже вот килограммы. А на следующий год еще больше, наверное. Да, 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 на следующий год будет уже много. Мгм, здорово. Анна Петровна, у вас замечательный сад. И вот здесь вот, кроме яблок, у нас еще и произрастают крыжовник произрастает, Облепиха. облепиха. Ирга вот растет. Жимолость, яблони, еще дичка у меня растет, акации, смородина, несколько сортов у меня очень хорошие. А давайте мы крупноплодные. поговорим про крыжовник. Вот чем он целебен, вот его свойства? Ну, почему-то же вы его выбрали, чтобы посадить. Ягода вкусная, она и очень вкусный джем получается. Он такой желеобразный. Ягода, правда, вот такая. Ну вот, и, смотрите. разумеется, кладезь Да. всевозможных витаминов. Мы уже собрали крыжовник, он зеленый, очень сладкий. Ягода не такая уж и крупная, но А факт, сорт что он- именно зеленый, то есть это он не сорт- это он уже созревший. он созревший, очень сладкий. Ягодки крупные. Да, очень вкусный, сладкий. А можно попробовать? Пробуйте. А главное, Паша. что он не замерзает. Паш, Не Попробуем? замерзающий сорт. просто смотри, вот этот крыжовник, оказывается, ага. Очень сладкий. Еще вот растет облепиха. Облепихи лет, наверное, уже, сейчас скажу, 15-20. Давайте пройдемте к облепихе. Пойдемте, ага, покажу облепиху. Облепиха я знаю по своему детству. Это замечательное, очень вкусное варенье. Но я никогда не думала, что, оказывается, у нас в Якутии, вот у нас в Якутске, где очень короткое лето, можно выращивать облепиху. Да, облепиха растет. Смотрите, Уже много какая она у лет. вас большая. Она дает поросль.
Мгм. размножается вот порослью, да, Мгм. но она не дает ягоду без мужской особи. Вот у меня два больших дерева, вот посмотрите, какие они толстые. А вы старые, еще да. не убирали урожай, а когда вы, он еще не поспел? Вот яблочки, Уже, в принципе, собирать ягодки? уже можно, попробуйте. Уже, в принципе, можно собирать. Это сорт Да. не колючий. Можно попробовать? Пробуйте, конечно, сорт не колючий. Здорово. Я, кстати, первый раз вижу, Вкусный как растет облепиха, вообще, как она выглядит на кусте. Сорт еще один вот у меня растет, красная облепиха. М. Немножко из Новосибирска, вот сын привез. Видите, какая Это она? тоже облепиха? Тоже облепиха, она немножко другого цвета, но у нее М. вкус немножко слаще и тоже не колючая. Но облепиха ведь используется вообще в медицине, да? Да. Облепиховое масло все знают. Да, да. М. Делаем и масло делаем, И вы и сок сами выжимаем, делаете? делаем сок Вот это выжимаем. да. Из сока я делаю желе, очень вкусное всю зиму. Такая вот густая масса, желеобразная. Вот мы ее в чай, Мгм. как варенье. Ага, очень вкусно И то есть, если раны, допустим, какие-то, и дезинфицирует хорошо, и заживляет. Ну, масло для чего вы делаете? Мгм. Ну, оно как для лечения гастрита, Мгм. желудочно-кишечный тракт. Тоже Мгм. по ложечке в день, как лекарство. Здорово. При гастрите, да. при язве желудка. И наверняка вот то, что выращено здесь, вот у нас в нашей земле, оно гораздо, наверное, обладает более такими ценными целебными свойствами, нежели то, что мы Скорее покупаем, всего, да. так сказать, то, что производит в промышленном Ну, конечно. объеме. Во-первых, она тоже, эта облепиха, морозоустойчивая, тоже не требует укрытия. Она Мгм. была и маленькая, я ее не укрывала, так что она вот растет, как, можно сказать, как То есть, сорняк. дорогие телезрители, вполне возможно, кто-то заинтересуется вот этой замечательной, прекрасной ягодой, которую можно выращивать вот в таких вот объемах и даже, в общем-то, устроить из облепихи целый, скажем так, ну, завод, что ли, да, по производству витаминов. Вот Да. вы сказали джем. Помните, как в фильме Сок, «Девчата»? масло, Давайте так, джем, сок. масло. Да, здорово. И облепиха красная. Она как-то отличается по вкусу? По вкусу попробуйте, да, немного отличается. Мгм. И ягода немножко крупнее. Давай я вот срываю. Снимаешь? Так, вот попробуем красненькую. Ну вот бы была оранжевая, а вот эта красненькая. Она так и называется, сорт. Она немножко такая кисленькая, Вкус другой немного. немного Но другой. немножко она еще зеленоватая. Мгм. Она должна быть совсем ярко-бордовой быть. Здорово. Это уже почти спелая, а это еще вот подождать. Вот сорт Немножечко подождать, и потом вы сорт собираете. Сибири, да, может быть, такой он поздний есть. она А уже- сколько вы собираете? Допустим, вот здесь у вас сколько кустов Это одно оранжевых? большое дерево. Это вот Одно? одно, видите, это О. вот одно большое дерево. Ничего себе. Одно И здесь большое дерево. деревце одно, да? Слишком много не сказала бы, но на глаз вот так посмотреть, ну где-то литров 5, наверное, вот в Соберете. общей сложности соберу, да. Мгм. 5-6. Здорово.